На сегодняшний день уже насчитывается более 3500 нейронок. В этом видео я сравнила все топы аналогов нейросеток и расскажу, какие стоят нашего внимания, а на какие не стоит тратить ни время, ни деньги. А пока поехали создавать будущее с WebTrinity. Потому что 80% всех нейросеток, которые существуют на рынке, используют одно и то же API, просто под другой оболочкой, дизайном, маркетинговым позиционированием и так далее. Ну, может быть, некоторые еще добавляют какие-то маленькие функции. И так как еще ни одна нейросетка не спонсирует меня, у меня нет никаких предпочтений, и мое мнение будет максимально объективным. Какие же нейросетки будут достойны нашего внимания? Сегодня пройдемся по двум категориям. Это нейронки для генерации картинок и видео. Первая сфера — генеративная, генерация изображений. Нейросетки, которые генирируют картинку из текста. Из основных у нас будет Midjourney, Stable Diffusion, Leonardo, далее Night Cafe, Blue Willow. Платные, бесплатные. Проверять будем по таким главным качествам, как качество изображения, скорость, контролируемость, разнообразие, цена. Будем пробовать по важным промптам. Это человек, животное, абстрактное, сложные элементы и так далее. Оценки будут лично мои, но я покажу вам результаты, чтобы вы сами оценили и поставили ваши оценки. Первое. Качество изображений. Изображение человека. Сгенерируйте портрет мужчины с карими глазами и черными волосами. Вставляю один промпт во все приложения, и у нас получается... И сразу же мы видим, что в Midjourney много деталей здесь нет. От 1 до 5 Midjourney 4, потому что все-таки не тот реалистик, который я имела в виду. Реалистик прям как в жизни человек, да, это больше игровой. Leonardo 3, потому что все-таки есть маленькие детальки. В принципе, мужчину с разными цветами показал. Night Cafe 2, Night Cafe, потому что, ну, прям вообще не реалистик. Blue Willow под словом реалистик сгенерировал настоящих людей. С этой задачей, я думаю, он справился. 5 из 5. Ну и далее, мне кажется, ну извините, я не могу тому никакую оценку поставить, 0, наверное. Ну окей, единичка максимально убого почему-то генерирует далее картинки. Stable Diffusion. Хочу взять важный комментарий. Stable отличается тем, что он очень профессиональный, если уметь его настраивать. Сегодня я покажу картинки, если сгенерировать Stable Diffusion без каких-либо настроек, а просто вставить промпт и посмотреть, что получилось. Мужчина получился красивый, детальный, но не реалистик, как мы просили, поэтому 3 из 5. Следующее. Разнообразие изображений. Будем пробовать на животном. Один и тот же промпт, опять же, засовываем во все приложения и смотрим на разнообразие. Сможет ли нейросеть сгенерировать широкий спектр уникальных изображений? Создайте изображение белого тигра в джунглях. Смотрим на разнообразие. Leonardo. По разнообразию единица, один и тот же тигр просто показан под разными углами. Night Cafe. Так как он генерирует всего лишь одну картиночку, я не смогу сказать разнообразие. 0. То, что это хуже, чем единичка. Midjourney. По разнообразию 3, потому что они, в принципе, 2 вот эти похожи и 2 вот эти похожи. Blue Willow. Разнообразие 5, разное изображение. Далее... Что это такое? Может, я не буду ценить далее, кто еще им пользуется? Ну, тут, ребят, сами думайте. Я оценку не буду давать такому. Stable Diffusion. Разнообразие. Тигры у нас получились качественные, но опять же разнообразия особого нет. Поэтому тоже 3 из 5, потому что у нас в принципе есть ходячий, сидячий бок, но не то, что я ожидала. Следующее. Скорость генерации. И скорость генерации всех этих изображений была... То есть мы видим, да, Midjourney был самым длинным, но из-за этого посмотрите на количество деталей здесь. То есть здесь количество деталей превышает все остальные картинки. Следующее у нас будет контролируемость. То есть насколько легко его можно контролировать. Если мне не нравится какой-то элемент, я хочу его убрать. Может ли он это убрать? Делаем специально сложненький промпт. Изображение мрачного леса на основе описаний. Темный мрачный лес, полный страх, искривленные деревья, на земле лежит плотный туман. Вот получилась картинка в Midjourney. Мрачновато. Здесь же получилась вот такая вот картинка.
На это кафе получилась вот такая картинка. Добавлю что-нибудь такое прям совсем необычное сюда. Добавлю green grass. Посмотрим, добавят ли они зеленую траву к этой картиночке. Леонардо добавил зеленую траву, причем очень четко. Мне нужно было только на земле, он это сделал. 5 из 5. Миджорни добавил немножечко, да, зеленой травы, особо не меняя, кстати, картинку. Да, здесь не было ничего зеленого. Здесь у нас стала зеленая травка. Классно, 5 из 5 добавил. Night Cafe единичка, просто изменил полностью всю картинку. Blue Willow сделал только зеленую траву, но он изменил полностью картинку. То есть было более реалистично, стало больше по-мультяшески. Поэтому, наверное, троечка. Потому что, в принципе, задачу добавил. Как было в Дале, как стало в Дале. Кстати, в Дале стало намного лучше. С зеленой травой. В Дале тоже, в принципе, справился с этой задачей, как ни странно. Тоже 5 из 5. В принципе, контролируемость нормальная. Stable Diffusion. Лес получился не супер реалистичным, но по промпту он справился. И также добавил зеленую травку, но, как по мне, он немножечко озеленил всю картинку. Поэтому 3 из 5. Потом, по ценам. Цены у нас... У Midjourney у нас $10 в месяц, и у нас $30 стандартный план и $60 Pro план. В Leonardo у нас 150 генераций в день бесплатно дается. Потом уже идет за $10 у нас 8500 картинок. И 24, там больше 25 тысяч. В Night Cafe у нас дается $5 за 1200 изображений в месяц, $8 за 1600 изображений в месяц, $16 за 2800 изображений в месяц. Blue Willow у нас сейчас идет бесплатная, но они поддерживают, чтобы вы платили, чтобы они поддерживали этот сервис. Stable Diffusion у нас бесплатный. Далее у нас 15 у нас идет free, и за 115 кредитов у нас идет $15. Говорим фишки этих приложений. Midjourney. Фишка в том, что сейчас также можно свое лицо красиво блендерить, можно миксовать картинки. Midjourney также добавил функцию, где он обучается на твоем лице и может твое лицо, либо лицо других людей подставлять под любые картинки, которые ты ему скажешь. Плюс у них добавление, то, что сейчас можно очень классно зумировать, зум-ин и зум-ауты делать. То есть они постоянно что-то обновляют. Leonardo, хочу сказать, что здесь появился очень преимущество конкурентная фишка в том, что сейчас у нас есть тут, как в фотошопе, мы можем убирать и добавлять элементы. Они сейчас тестят эту версию. Night Cafe. Никаких фишек особых я не нашла. Генерирует изображение плохо. У Blue Willow фишек особо сейчас нет. Ну и далее фишек никаких нет. Фишки Stable Diffusion также у нас есть генерация видео, вытренировать собственную модель. Вы, возможно, видели в Инстаграме, есть аккаунты девушек, не настоящих, но там одно и то же лицо, и вы спрашиваете, как. Они вытренировали специально модель, обучили под одно лицо, чтобы она генерировала одинаковые картинки каждый раз. Это есть как раз именно в Stable Diffusion. Из бесплатных я бы сказала бы Stable Diffusion, но с ним нужно уметь работать. То есть, если у вас есть возможность, во-первых, его скачать, во-вторых, его установить, еще бы хорошо, чтобы вас друг научил по этим параметрам, либо вы сами научились, как его правильно настраивать. Потому что он будет генерировать очень крутые картинки, только если вы его правильно настроите. Без настроек вы видели, что получается. Из платных мое сердце пока все равно занимает Midjourney, просто потому что делаются очень качественные картинки. Кстати, если до сих пор у тебя не доходило время протестить все, что я давала на протяжении полугода, то я хочу пригласить тебя на свою же конференцию по нейросетям, где я решила собрать из-за больших запросов одну такую двухчасовую конференцию, на которой я соберу все знания, все видео, которые я снимала на протяжении года, и суммирую их, и сделаю такой экспресс-воркшоп, где дам самые базовые знания по нейросеткам. Поэтому, если ты до сих пор не смотрел, не практиковал, смотрел так периодически, всегда нет времени, я думаю, что это будет как раз для тебя. Переходи по ссылочке, она будет под видео. Конференция будет, естественно, бесплатная, поэтому переходи и возьми пользу, пригласи друзей, кто всегда хотел изучить, но не было времени. Все, увидимся там. Шел 4-й час записи, ребята, поэтому с вас точно лайки и коммент. Следующая сфера — видео. И здесь у нас будет две разные категории. Первая категория — это видео с текста, где мы сможем с помощью нейроночек создавать видео с текста, плюс какие-то там нейронные, да, там эффектики. Это будет у нас Stable Diffusion,
Kyber и Runway. И второй вид нейросети, который генерирует реалистичных аватаров. Здесь у нас DID, HeyGen и Synthesia. Начинаем с первого. Сравнение видео с текстом. Качество генерации видео. Промпт. Вид с вершины горы на рассвете. Солнце медленно поднимается над облаками, озаряя долину ниже. Горные вершины сияют в первых лучах солнца. Смотрим на результаты. Первое. Kyber. По-моему, очень качественно, как по мне, сделана картинка в Kyber. 5 из 5. Следующее. Runway. Тоже довольно-таки неплохо, но единственное, что здесь всего лишь 4 секунды. Поэтому 3 из 5, так как немножечко как будто такое не совсем качественное видео. И Stable Diffusion. В видео мы использовали модель ModelScope. ModelScope это не совсем крутая модель. И результаты мы видим на глаза, что солнца нет, то, что мы просили, нет. Поэтому на 2,5. Следующий параметр — скорость генерации. И здесь у нас следующий параметр именно точность интерпретации. Мы сейчас зададим огромный динозавр, подходящий на тираннозавра Рекса, подходит через джунгли. Он останавливается, чтобы выпить воды из пруда. Довольно-таки очень много деталей. Смотрим на точность интерпретации. Kyber. Да, у нас здесь пруд, у нас здесь джунгли, но только он почему-то не двигается и не пьет водичку. 3 из 5, потому что, здесь появился какой-то человек, которого не было. Он, видимо, нарисовал и тираннозавра, и человека по имени Рекс, хотя это должен быть один человек. Runway. Здесь у нас вроде бы выпил, пошел, но забыл ногу. Поэтому здесь, извините, 2 из 5. И Stable Diffusion. С динозавром, в принципе, справился хорошо, как бы видно, что он заканчивал выпить и прошелся далее вперед. В принципе, то, что было на промпте, единственное, что очень коротко. 3,5 из 5. И немаловажный тест, а именно тест на сложность. Дадим сейчас очень много элементов и посмотрим, сможет ли он это нам показать. Космический корабль стартует с планеты и поднимается в космос. Планета уменьшается в размерах, пока корабль удаляется все дальше и дальше. В конечном итоге корабль достигает орбиты и огибает планету. Сложный промпт. Смотрим на результаты. Kyber. Да, стартует с планеты. Да, дальше он превращается в орбиту. Да, видно Землю. Правда, не такую маленькую. Но я бы сказала, из точности, наверное, 3,5-4. То есть, в принципе, довольно-таки сложный промпт. И за 8 секунд он нам много чего показал. Смотрим Runway. 4 у нас секунды. Опять очень мало. Но здесь он только стартует. То есть, он как бы изобразил элементы, которые мы ему сказали, но он их не продолжил. Возможно, это из-за того, что всего лишь 4 секунды. Дам оценку, наверное, 2. Смотрим Stable Diffusion. Космосом, как по мне, вообще не справился, дал какой-то урывок, совершенно не то, что мы ожидали, еще и видно, что взята картинка из Shutterstock, поэтому 1,5. Kyber у нас $5 в месяц, за это дается 300 кредитов, за $10 12 тысяч и за 25 у нас 33 тысячи. Runway. Runway у нас сейчас стартует $15 в месяц, только одна выборка. И Stable Diffusion у нас бесплатная. Помимо всех наших параметров, мы смотрим на дополнительные фишки, которые предлагают эти предложения. К примеру, в Stable Diffusion у нас фишка, он также может генерировать фото. Плюс много разных своих параметров, можно вытренировать эту модель так, чтобы она постоянно генерировала одно и то же лицо. Kyber. В Kyber здесь есть очень интересные 3 фишки. Первая фишка, то, что здесь можно загрузить свое обычное видео и по щелчку превратить его в какой-нибудь стиль анимированный. Вторая фишка в Kyber, что можно загрузить также свое фото, оно его сможет продолжить, то есть сделать из фото анимацию. И также можно загрузить свой трек, и он по треку сделает какое-то видео. Плюс классной фишкой Kyber является то, что здесь появился storyboard. Если мы хотим, чтобы у нас в каждом кадре были какие-то определенные вещи, то можно генерировать по частям. Это, я считаю, классные фишки Kyber. В Runway у нас на самом деле очень много фишечек,
потому что изначально он создавался как редактор для видео, поэтому здесь у нас и можно и убирать фон, и убирать людей с кадра, убирать шумы, добавлять какие-то эффекты, генерировать картинки, ставить зеленку, шумоподавление, медленнее, быстрее. То есть здесь у нас прям очень сильный редактор, но, как мы видим, видео пока не совсем лучший, возможно. Поэтому среди этих трех нейроночек я выберу Kyber. Первое, потому что его просто сделать. Я там решаю сейчас 90% своих потребностей, и $5 это не так много за то, что я получаю. То есть все, что вы видите у меня на канале, было сгенерировано с помощью Kyber. Ну, если говорить за бесплатную версию, то, конечно же, Stable Diffusion — это классная версия и фото, и видео, но для меня она не подходит, так как у меня компьютер не поддерживает. А мы врываемся в новый день, так как за весь день я вчера не успела записать это все. Поэтому, ребята, лайк, коммент. А следующая категория у нас видео, которые генерируют реалистичных аватаров. И здесь у нас будет DID, Synthesia и Heigen. Будем выбирать между тремя. По таким параметрам, как параметры, то есть сколько можно выборок, насколько это flexible. 2. Выборка аватаров, насколько много аватаров. 3. Насколько реалистично они двигаются, то есть насколько реально видно, что это человек, а не просто робот. Ну и, конечно же, цена. Поехали. Первое — синтезия. Параметры. Здесь у нас много различных параметров в синтезии. Во-первых, есть сцены, то есть можно менять, прям делать целую презентацию, а не просто делать одного аватара. 2. Здесь можно вот менять разных аватаров. Выборка очень большая. Можно здесь печатать свой текст, какой только хочешь. Можно кастомизировать полностью все, что ты хочешь. Прям вот просто как делаешь, как будто презентацию. Выбираешь свое лого, можно сделать разные картинки. Hey there. Welcome to the team. I'm Jack, Director of Information Security here at Acme. Дальше, что здесь еще есть? Здесь можно выбирать разные шейпы, добавлять медиа, здесь можно же сразу же записывать свой голос, убирать фон, менять фон, добавлять какую-то музычку. Что мне здесь нравится больше всего, так здесь можно разные жесты убирать. Также здесь есть маркер, то есть маркер движений. Это очень круто, особенно когда касается аватаров, чтобы они не всегда на протяжении всего делали одни и те же движения, которые у них заданы были. Поэтому это очень круто. То есть у нас синтезия, она более такая профессиональная, нежели не просто поиграться, да, как мы делаем, а уже больше используется как раз для работы. Вторая, Heigen, по параметрам. Что мне нравится здесь? Первое, когда ты выбираешь аватар, здесь сразу же можно выбрать одного и того же аватара, как ты хочешь. Full body, close-up, либо circle, ну, кружочки. Дальше, здесь можно сделать face swap, то есть я выбираю девочку, которая мне нравится, и меняю у нее лицо. К примеру, я загрузила свою мемную фотку, и оно свапнуло мое лицо. Фотка была некачественной, но оно поменяло, и девочка действительно теперь чем-то похожа на меня. Круто, круто, то есть, по идее, вы можете свое же лицо загрузить, своим голосом записать, только это будете не вы. Классная фича, классная фича. Голос здесь есть, можно менять скорость, что очень тоже важно, чтобы не так сильно быстро говорила, и питчинг, то есть это будет больше как питч, либо больше как свободная речь. Но здесь мне не нравится, что здесь пауз нельзя добавлять, да, движения нельзя добавлять. Но что здесь есть то, что нет у синтезии, так это здесь можно генерировать своих аватаров. Здесь очень широкий вид шаблонов, намного больше, чем у синтезии. Здесь он по всем только разным параметрам, и social media, и реклама, и e-commerce, и breaking news, learning development, explaining. Здесь прям очень много темплейтов. Также есть портретные темплейты, это если шорты мы говорим, да. Что еще здесь есть в Heigen? Так здесь можно менять аутфит, то есть ты как Симпсона, да, можешь действительно его одевать как только тебе хочется. Выбираешь девочку и можешь выбирать к ней футболочку, разные, да, и генерировать, чтобы она сгенерировала тебе твоего Симса. Следующее, DID. Что здесь по параметрам? Можно сразу же писать свой скрипт. Есть функция чат GPT-4, чтобы он генерировал тебе текст. К примеру, напиши мне хорошее выступление там про автомобили, я не знаю, рекламу про автомобили, и он тебе ее напишет. То есть здесь можно сразу же генерировать текст. Также можно делать паузы или загружать свое аудио, либо прям записывать. Здесь есть тоже разные языки, ну, в принципе, как и у других, и голоса. Из фишечек еще можно сгенерировать своего собственного аватара. В принципе, большинство людей почему используют DID, потому что они могут загрузить себя, и оно уже будет двигаться. И здесь из выборок можно выбирать фон, к сожалению, только цвет. Нельзя менять свой собственный фон, который только хочешь. Ну, можно загрузить аватара с фоном, которым тебе нравится. Второй параметр, по которому будем оценивать, это выбор аватаров. В Heigen у нас
больше 117 выборов разных аватаров, плюс есть генерация своих собственных аватаров и кастомизация. Поэтому это на 5 из 5. У Синтесии тоже большой выбор аватаров, не такой как большой, как в Хейгене, поэтому на 4 из 5. И в DID, к сожалению, аватаров очень сильно мало, выборок почти нет, поэтому тут у нас получается 3 из 5. Следующий параметр — это насколько реалистично они двигаются. Наверное, самый важный параметр из всех. Смотрим. И здесь в DID мне нравится, что очень сильно вот в этой области видно, что это сгенерировано AI, поэтому 3 из 5. Когда здесь смотрим, Everyone, what Trinity wants to say that you are a rock star. Thank you for support. когда в Синтесии все очень четенько и действительно работает намного качественнее, поэтому на это 4 из 5, потому что немножечко движения какие-то скованные, возможно, это потому что такой аватар. И смотрим Хейген. Even me, watching Web Trinity YouTube channel. Кстати, Хейген. Классно, здесь не видно, что это сгенерировано, говорит очень естественно, 5 из 5. Теперь цены. В Хейгене у нас дается всего лишь 1 кредит. За 1 кредит бесплатный можно сгенерировать видео в 1 минуту. А за 48 можно будет сгенерировать 30 минут. В DID у нас дается 5 минут бесплатно, 10 минут за $6 и 20 минут за 49. И Синтесия у нас персональный $19 в месяц за 10 минут видео. И если ты большая корпорация, тебе нужно, то тут уже вы будете договариваться с ними лично. Вы пишете им, букаете демо, и они для вас говорят вашу цену. Из вывода: для побаловаться, для того, чтобы поиграться, DID подходит отлично, так как можно менять аккаунты, можно менять почты. У меня вот их было 7 штук, и я как бы постоянно генерирую периодически видео, когда мне надо. То есть, если вы просто поиграться, а не профессионально использовать, то DID, в принципе, подойдет, многие используют. Если вам нужно профессионально, то я бы использовала Хейген, потому что, во-первых, дешевле, во-вторых, огромное количество темплейтсов, там полная кастомизация, выбора много. Синтесия, если бы я использовала это там для бизнеса, то, наверное, Синтесия, потому что я могла с ними связаться и договориться, возможно, на лучшие условия, и, возможно, они бы даже для меня подкрутили лучше этот аватар. С видео разобрались? Я надеюсь, что это видео вам помогло. На него ушло действительно очень много времени сравнивать, выбирать, сделать выборку, потом это все протестить и показать вам. Оценки были мои, но вы это все видели, вы это все слышали, вы тоже можете сесть с блокнотиком и записать оценочки сами для себя и сделать для себя топы этих приложений. Для меня это будет Хейген, если это аватары, для меня это будет Kyber и для меня это будет Midjourney. Ну все, всем пока, создаем вместе с ИИ.